Всем доброй ночи. У нас получилась вот такая благородная обстановочка, как это говорится, мангальчик, пионерский костер, как и обещал. Сейчас разгорится, все хорошо, свет, костер. И вон она, котика сидит, глазами сверкает. Вон она, Саша, сынок. Вон она сидит, охотится. Я ему говорю, не надо никого ловить. Иди кушать. Куда поскакал, козленок? На дерево. Саша. А он там все сидит, охотится. Ну, то есть, вот он, этот наш пионерский костер. Ну, всем доброго ночи. И доброго. И всего доброго. Котика охотится, ходит, а мы кушаем. Приятного.